Алексей Фролов на прием пришел первым. Вопрос жителя Суземки далеко не личного характера. Им обеспокоено большинство населения поселка. Скоростные поезда Москва-Брянск у жителей региона, как известно, пользуются большой популярностью. Однако, если до Брянска и можно добраться из столицы всего за 4 часа, то дальше возникают сложности. Электричку до Суземки приходится ждать целых 3 часа. По той причине, что предыдущий электропоезд в Суземку отправляется на 8 минут раньше прибытия Московского экспресса. Едут и с сумками, и с детьми. Это неудобно ждать 3 часа. Вот я обратился в правительство, обратился к полпреду президента. И очень приятно, что они знают, в курсе событий находятся, прорабатывают, взяли под личный контроль. Изменения в движении пригородных поездов произойдут уже 20 февраля. Электричка в Суземку теперь будет отправляться позже установленного времени – в 18:00. Вопрос Татьяны Каукиной в ходе приема тоже нашел решение. Председатель садоводческих товариществ обратилась с просьбой установить остановки в районе поселка Глаженка для удобства дачников. На нашем повороте на наших садоводческих товариществ отсутствуют остановки. И очень много пожилых людей. Вы знаете, что дачами занимаются у нас в основном 70-80% довольно таких людей уже в возрасте. Остановки у нас удалены почти километр в одну сторону и в другую сторону. Заместитель полномочного представителя президента в Центральном федеральном округе Мурат Зязиков заверил, что необходимые остановочные павильоны будут установлены уже к началу дачного сезона. Также он отметил, что отрадным является факт, что в Брянской области люди на прием гораздо чаще приходят не с частными просьбами, а с общественными вопросами. Люди обращаются с общественными вопросами, то есть вот там обустройство дороги, там водопровод какой-то там, или там, скажем, какой-то вопрос решить по дачным участкам, который касается всех. То есть это, конечно, приятно. Вы обратили внимание, поблагодарил за вот это. Люди неравнодушные, таких людей очень много, и это очень приятно. Кристина Пецхилава, Евгений Седачев. События. Брянск.